Господа и дамы, приветствую всех на канале, с вами Алекс Кларк, и сегодня мы поговорим о таком контент-мейкере, как Реаниматор, и обсудим все вышедшие на данный момент сливы, которые только есть. Ну, во-первых, 3 месяца назад Реаниматор анонсировал клип Where the Danger XL, релиз которого назначен буквально на завтра, и я даже не знаю, насколько актуальным получится это видео. Да, я знаю, я тянул до последнего. Но у меня есть оправдание. Я выпускался из колледжа и получал диплом. Поэтому на связи с вами сейчас не простой Алекс Кларк, а техник-технолог по работе с изделиями из полимерных композитов. Другими словами, химик. Поэтому не будем тянуть, но и мы начинаем. А начнем с десерта. Клип Where the Danger XL планируется как видео, завершающее весь 3-й сезон. Во-первых, оно будет длиться около 7 минут, прям как клип Poison. Ну и соответственно в нем будут эпилоги и прологи, которые плавно соединят сюжетную арку 3-го сезона с сюжетной аркой 4-го, в котором по инсайдерской информации крестоносцы отправятся в Энд, чтобы договориться о взаимопомощи с нынешними эндерлордами, которые находятся на удаленных островах Эндера относительно острова Церис. К слову, большое расстояние — это единственная причина, почему Наеус до сих пор их не захватил. И преодолеть эту удаленность позволяют лишь кристаллы Эндера. Ну или летающие корабли, которые также питаются от энергии кристаллов, ну или в крайнем случае летающие драконы. А у Наеуса как раз скоро такой появится, поэтому будем ждать. Также наличие кристаллов в руках крестоносцев и Фростборна может помочь народу людей отбить драконий шпиль, тем самым лишив армию Незера военного плацдарма, а также ферм жемчуга. И да, если вы подумали о том, что еще на момент событий клипа Goodbye Стелла умела открывать порталы в Энд, то вы мыслите правильно. Однако она умела открывать лишь маленькие порталы, через которые может пройти лишь несколько человек. А для того, чтобы отправить целую армию штурмовать драконий шпиль, нужен как минимум портал схожий размерами с тем, который есть у армии Незера. А такой портал, как показано в клипе To The Void, может открыть лишь сила 3 эндер-кристаллов. При этом эндер-кристаллы не уничтожаются, а остаются у своего владельца. Тем самым армия сможет использовать их в бою. Однако это будет очень неэффективно, поскольку открытое использование кристаллов в сражении приведет к тем же последствиям, которые были показаны в клипе Already Die. Ну то есть кристалл могут попросту уничтожить. И поэтому в клипе Enderwish даже Церис не использовала их силу. Но это все о 4-м сезоне. А что там в 3-м? В 3-м сезоне Азура берет в помощники бандита Флинта. Да-да, это тот самый бандит, который пережил клип Goodbye и больше не появлялся в сюжете. Персонажа Майю, которая является послом Незербейна, и по совместительству женой персонажа Элайта, который погиб на далеких равнинах. Модифицированного железного голема с пушкой, которую также будут использовать на далеких равнинах. Я говорю слово «будут», потому что события клипа Where the Danger XL происходят параллельно с событиями клипов Already Die, Preach to the Choir и Back into Darkness. Да, эти события происходят в один момент времени. А также свои крылья и отправляется на юг, дабы забрать последний обнаруженный Лансом эндер-кристалл. Напоминаю, что на данный момент Ланс является лягушкой, ну или же горфом, кому как удобнее. Герой следует в Порт-Сити, это такой портовый город, который ни разу не появлялся в сюжете. И на перехват нашим героям отправляется Кая, визор-скелет Аэромант. Другими словами, она владеет магией ветра и за счет этого умеет летать. Попутчики Каи достались визор-ангелы, которые не появлялись с момента событий Wings of Salvation. Возможно, они разведывали территорию, а возможно, просто находились в запасе. Но давайте подробнее поговорим о самой новой локации. Город Солтборн. А слово Salt — соль. Очевидно, занимающийся добычей рыбы и других морских ископаемых. Возможно, занимается торговлей и поставкой соли по всему континенту, но это не точно. У этого города был конфликт с нежитью, а точнее с утопленниками. Утопленники — это отдельная фракция нежити, которая появилась задолго до появления Херобрина и никак с ним не связана. К слову, война с утопленниками у них идет по сей день, поэтому Солтборн не принимает никакого участия в войне с экспансией Незера, в отличие от того же Фростборна. Наеус же, в свою очередь, попросту не может тратить свои ресурсы на войну с Солтборном, поскольку до сих пор не может победить Фростборн. Поэтому люди решают свои проблемы, а Наеус свои. Население Солтборна по большей части составляют Илджеры. Ну или мирные жители, кому как удобнее. И обычных людей здесь очень редко встретишь. Но зато здесь можно увидеть воинов Илджеров, идею которых, к слову, придумали фанаты и которая была одобрена Реаниматором. Сам город по сравнению с Фростборном довольно большой, но достаточно укрепленный. И если кто-то в действительности хочет по нему походить, то ссылка на скачивание данного города находится в описании. Дерзайте!
И вот именно туда отправятся наши герои. Но вопрос состоит в том, в какой момент событий клипа это произойдет. Ну то есть, если судить по сливам, Кая проникает в город Солтборна, крадет кристалл, в то время как Азура со своим отрядом лишь подходит к этому городу. Скорее всего, Азуре предстоит преследовать Каю, незаметно украсть кристалл из Эндер сундука и улететь, в то время как Кая останется пустой сундук. После этого вернуться в Фростборн, где Кая произведет атаку ангелов на замок людей, поскольку поймет, что ее обманули. А поскольку большая часть воинов находится на далеких равнинах, замок окажется, не беззащитным, но слабо охраняемым. Хотя у фростборнцев есть новые турели, которые были также сделаны на основе звезд визоров и энергии кристаллов, поэтому они смогут отбиться. Однако Кая украдет кристалл и отправится в Незер. Азура полетит за ней, где столкнется с антагонисткой 1 на 1, и да, Кая это женская особь. Азура лишится крыльев, однако при помощи меча, созданного на основе энергии кристалла, сможет победить антагониста. Но без крыльев вернуться домой будет весьма проблематично, и ей придется скрываться. Там же она может познакомиться с маленькими пиглинами, которые проведут ее до ближайшего портала, просто потому что они дети, и потому что могут это сделать. И Азура вернется домой с кристаллом. Но это лишь один из вариантов развития событий, потому что, возможно, атака на Фростборн произойдет в самом начале данного клипа. У Каи уже будет кристалл, но фростборнцы все так же отобьются от атаки, и Кае придется бежать. Открыть портал она не сможет, и поэтому полетит в Солтборн. Заключить сделку с солтборнцами, и те откроют ей портал, Кая вернется в Незер и уже там столкнется с Азурой. И произойдет все то же, что я говорил в первом сценарии. Как видите, вариантов много, но какой из них верный, скоро узнаем. В этом видео будет очень много диалогов, но я имею в виду не эпилог и пролог, а тот момент, когда будет играть музыка. Ну, так же, как в клипе Already Day. Например, если судить по касту актеров озвучки, которые были приглашены для данного клипа, можно сказать одно: все они, за исключением актера озвучки Азуры, новые. То есть, они будут озвучивать новых персонажей. Скорее всего, между Азурой и Каей во время проигрыша музыки будет происходить диалог. Также, скорее всего, персонажи Майя и Флинт, а также тот самый житель, тоже получат свои голоса. А крестоносцы Эндерстоуна или тот же Патрик с Хильдой и Лирией вообще не появятся в данном видео. Нет, конечно, существует вероятность того, что персонажи все-таки появятся, но они не получат собственную озвучку. И это, к сожалению, приводит меня к мысли касательно того, что в конце третьего сезона никто не успеет отправиться в Энд. Хотя, опять же, такую возможность нельзя исключать. А на этом все. Мне действительно есть еще о чем рассказать, однако я не хочу завышать ваши ожидания от грядущего клипа. Поэтому с вами прощаюсь. С вами был Алекс Кларк. Всем удачи, всем пока, до новых встреч. Увидимся когда-нибудь завтра. Ну или сегодня. Пока! Ну да, если еще кого-то интересует появление Entity в 4 сезоне, то могу вас разочаровать, его официально не будет. Entity появится лишь в продолжениях сериала Fracturis, а 4 сезон будет являться финалом данного сериала. Поэтому как-то так.